Привет, ребята, это я, Роман Картофан, и сегодня мы будем делать обзор на ролик Александра «Я на море». Если это можно так сказать. Да, я на море. Поехали. Ничего себе, ему роскошно, нормальненько живется. И что, он завис? Он, оказывается, пальцем. Пипец. А он в ванной чилит. Нет, не пойдешь, тебе нельзя. Hello. Ничего себе у него в мыслях. А мне все равно. Ну, сейчас такой, мало ли, что ты хочешь. Согласен. Оборзел немного. Ну, пап, что там делать-то? Вот ты что там читаешь? Как купить дом на острове? Жизнь. Я на море хочу. А я дом на острове. А я на море. А я дом на острове. А я на море. А я дом на острове. Спустя 100 тысяч часов. А я дом на острове. А я на море. А я дом на острове. А я на море. Later. На море. Дом. Море. Дом. Пап, да ну хватит. Ну ладно. Че, поедем на море? А море? А дом? Как... Пожалуйста, на море, на море, на море, на море, на море, на море. Он сейчас такой, сын, ну... Во-первых, отпусти мою ногу. Он такой сейчас, сын, ну пожалуйста, ну пожалуйста, ну пожалуйста, дом. Пипец. Во-вторых, ты мне уже надоел. Уйди отсюда. А ты мне нет. Во-первых, я сейчас уйду. Во-вторых, не бей меня, пожалуйста. В-третьих, я убегаю. Побежал. Так, скачительство. Обезьяный кусок. В смысле обезьяна? Он не обезьяна. Время спустя. Ой, мам, привет. Сейчас ее будет доставать. Хочу на море, хочу на море. А поехали на море? Нет. Мам, ну что ты как папа, сразу нет. Реально? Ну да. Поедем? Нет. Сейчас я вещи соберу. В смысле? В коромысле. Да какое к лешему море, Алечка? Да ну обычное море, я хочу там загорать. Сгорать. Будешь загорать. Мало ли ты там захлебнешься, утонешь, сдохнешь, умрешь. А потом тебя папа найдет и еще раз Сдохнешь. убьет за то, что ты сдох, умер. Попадешь под машину, испортишь ее, не дай бог. Че, шары вылупил? А если сядут на тебя на скамейке, не заметив? Потому что ты маленький, как микроб. Микроб? Еще где-нибудь. Микроб. Что за страсти? Когда я у вас вообще последний раз косячил? Если не считать вчерашний день, когда я разбил твою вазу. В смысле разбил вазу? Какую? Че? А ты что не знаешь? То есть... Че, какая ваза, мам? Ты что несешь? Я разве похож на человека, который может разбить вазу? Беги, пацан. Пилу на столе в зале лежала, я не специально. Ах ты паразит! Пипец. Море. Ура, не приехали все-таки или нет? Кто там орет? А, он грустит. Море. Прикинь, я вчера на море ездил. Ботик слитый бот. Ничего себе того. А вот почему не хотят на море. Нифига там ветер. Че
Чё хнычешь? Хватит ныть. Ты мужик или мелкий? А, хотя ты мелкий. Ну ладно. Допустим. Нифига он программирует. Как заставить родителей свозить на море? Программист. 5 минут спустя. Данил, как заставить родителей поехать со мной на море? Я в интернете ничего не нашел. Ё-моё, довольно тяжелый вопрос. Хотя есть у меня один способ. Да? Докладывай. Короче, твоя задача как бы постоянно пытаться... И чё? А мне почему не рассказали? Наташ, у нас кефир остался. Нет. Нету. Сначала море, потом жруть. Жруть. Хрен тебе, а не море. Кто-нибудь видел мой телефон? Сначала море, потом телефон. О, нашелся. Алик. Значит, что там? Покажи. Ракушка. Песок. Хрен тебе, а не море. Хватит дрыхнуть, вставайте. Он вас сейчас проткнет. Ты что делаешь? Сейчас током ударит. А, он картину включил. О, прикинь, у меня тоже такая была раньше, я помню. Она также говорила пип-пип-пип-пип. Правда, она у меня пропала. Малой! И чё? А, минус он. Минус. А как он себя завязал? И что за идея? Если он сказал идея. На следующее утро. Малой, открой дверь туалета. А, Мне нельзя терпеть. Алик, Аличка, у него сейчас так рванет. Нас водолазы не найдут. Открой паскуда. ничего себе он сделал себе там. Если я не еду на море, то море едет ко мне. Я вам говорил поехать, вы не согласились. Теперь сидите там. Или одевайте памперсы. Ладно, ребят, короче, вот такой обзорчик получился. А говорить-то и нечего. Ролик получился маленьким. Всем удачи и всем... Всем удачи и всем пока.